Ряд нарушений прав человека и военные преступления украинских карателей на территории Донецкой Народной Республики обсудили представители правозащитных организаций, профильные министры и омбудсмен республики Дарья Морозова. Со стороны Киевской хунты республики ДНР и ЛНР подвергаются каждодневным артиллерийским обстрелам. Только с 31 января по 6 февраля в Донецкой республике погибло 110 мирных жителей. Все действия, которые ведут в Донбассе ВСУ, являются злостным нарушением естественного права жителей республики на жизнь. Нарушение прав человека можно проследить даже при обмене военнопленными. Напомним, 5 февраля состоялся обмен впервые на территории Донецкой Народной Республики 8 на 9. Мы привезли ребят раненых, в основном это были все раненые. Привезли их на, помощи, на скорой помощи. Из них было три лежачих в очень плохом состоянии, остальные ребята ну, тоже как бы в плачевном, но тем не менее они могли хотя бы сидеть. И здесь нас поразило отношение украинской стороны. Украинская сторона подвезла один автобус и очень маленькую скорую, куда поместился только один больной. Остальных ребят, которые, в принципе, не то что вставать, сидеть нельзя, они должны в полном покое находиться в лежачем положении. На носилках, лично я тоже помогала, мы их просто, ну я не знаю, мне нет другого слова, как сказать, просто засовывали, заталкивали в автобус. И ребята, конечно, ну вот эти вот эмоции, которые они тогда пережили, мне на самом деле их даже отчасти жаль, потому что они понимают, как к ним относится собственная страна. Также, когда власти ДНР решили вывести всех пострадавших из Углегорска и Дебальцева, это вызвало сопротивление карателей. Нельзя не заметить, что ВСУ всячески пытаются стереть с лица земли города республики и что еще страшнее ее жителей. Власти ДНР приняли решение эвакуировать мирных граждан из города мертвых. По-другому его просто назвать нельзя. Я сама в накануне тоже там побывала. Я скажу честно, дорогие друзья, я не увидела ни одного целого окна, ни одного целого дома вообще очень печально, ну, ни одного человека, мы когда только на въезде въезжали, такой разрушен дом, и бабушка стоит, у нас, едем обратно, это, наверное, через часов шесть, и та же самая ситуация, эта бабушка стоит, у нас даже так, ну, мы подумали, что это там или кукла сначала, потом смотрим, она так чуть-чуть перешла и стоит, когда въехали в город Дебальц, вот чуть-чуть вот, отклонюсь от темы, э, до слез тронула Одно зрелище. Когда стоит дедушка, мы на нашей машине, ДНР, получается, МВД ДНР, на нашей ГАИ машине. И дедушка стоит вокруг очень много украинских военных. И он, знаете, вот так вот сбоку просто показывает. С такой болью класс, Ну, мы, честно, у нас большинство машин просто со слезами, но с ГАИ, которые нас сопровождала, они просто вот так вот со слезами на глазах вот эту всю картину Представитель правозащитной организации «Справедливая защита» Данил Щепков также считает, что действия, которые предпринимает украинская хунта, противоречат всем законодательным базам любого государства. На наш взгляд, если описывать ситуацию с правами человека в общих словах, здесь, на Донбассе, она является катастрофической. Мы видим, и она значит, обусловлена следующими обстоятельствами. Во-первых, мы видим, что украинская сторона совершенно не заинтересована в мирном урегулировании, в прекращении войны. Это совершенно очевидно для всех. Поэтому мы понимаем, что применение военной силы в том или ином виде, значит, дай бог, чтобы его было меньше, но оно будет продолжаться. Поэтому, естественно, данные нарушения прав человека также будут иметь место, их нужно просто грамотно фиксировать. Ну, если мы говорим о своей деятельности, понятно. Да. А гуманитарная транспортная блокада, о которой вы сказали, значит, провоцирует даже в некоторых местах и голод, и ряд гуманитарных проблем, от которых страдают мирные жители. Руководитель правозащитной организации «Справедливость», первой правозащитной организации на территории Донецкой Народной Республики Алексей Жигулин, также отметил, что происходящее в Донбассе – это очевидный геноцид со стороны Украины. Мы сконцентрировались, конечно же, на социальной сфере, и помогаем людям в восстановлении прав в отношении социальных вопросов это в первую очередь, конечно, вот те иски, которые мы собираем тысячами по пенсиям, это иные иные социальные выплаты, которые Украина прекратила выплачивать. На самом деле я хочу сказать, что вот существующая товарная блокада, финансовая блокада нашей республики со стороны Украины, это по сути составляющая части преступления, которая называется геноцид. Было предложено несколько вариантов сотрудничества правозащитников республики с коллегами из Российской Федерации. Российские правозащитники пообещали сделать все возможное для того, чтобы распространить правдивые сведения о событиях в Донбассе среди западной общественности. Я со своей стороны готов значит, по максимуму попытаться значит, привлечь правозащитные организации западные к этому процессу, опять же используя те возможности, которые у нас есть по взаимодействию с нашими партнерами на Западе, потому что ну, большая политика ⁇ это большая политика. Но ну, те же межпартийные связи, они значит, остаются в любое время. Да? И люди тоже разные есть и в Европе, и в Соединенных Штатах, и есть масса организаций, которые наверняка заинтересуются этим. Вот, есть, ну, не будем в этот вопрос углубляться, но поверьте, эти, эти организации есть. Поэтому мы в этом направлении также будем работать и привлекать их к нашей работе. Представители правозащитных организаций ДНР во главе с омбудсменом Дарьей Морозовой намерены тщательно фиксировать все случаи нарушения прав и свобод жителей республики. Все собранные факты в дальнейшем послужат неопровержимыми доказательствами преступной политики Киева.